Редкие-редкие. Вот. То есть я вижу, что есть проблема у наших граждан доступа вот этим лекарствам, приобретенным за бюджетные средства. Это первая проблема, которую я вижу. Вторую проблема, которую я вижу, это доступ до э, тех диагностик, которые э, предоставлять, должны предоставляться гражданам за средства тоже нашего бюджета. Если вы знаете, у нас есть рентгеновские аппараты, у нас есть УЗИ аппараты, в больницах, в поликлиниках нет. Но, опять же, о недостоверной информации в поликлиниках они есть, но они не признаются, что у них а, что они есть. Поняли, да? УЗИ аппараты, рентгеновские аппараты, маммограф, вот этот вот флю, флюорограф, э, потом всякие там магнитотерапии в качестве профилактики и так далее. Но, опять же, чтобы получить, например, то же самое УЗИ, я не знаю, вот, у вас были такие случаи? Я прихожу к своему врачу, и мне надо считать, чтобы установить диагноз, необходимо сделать УЗИ. Он берет вот такой листик, на котором написано диагностический центр такой. И выписывает УЗИ сердца, УЗИ щитовидки, и пошел мне. И, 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 и МРТ еще, пожалуйста, понимаете, я говорю, минуточку. Я знаю, что в больнице есть УЗИ-аппараты. Почему вы выписываете уже меня сразу на диагностический платный центр, частная медицина, если я знаю, что у нас в медзакладах есть УЗИ-аппарат? Я два месяца ходила, три месяца я ходила и к главным врачам, и к начальнику. С этого что началось? Для того, чтобы, чтобы все-таки дизнаться, в каком порядке у нас гражданин может получить вот это УЗИ? А это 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 практически ну, на, рядовому э, нормальному человеку не мне, не знаю, это, невозможно. это невозможно. Это невозможно. Поэтому не я было. считаю, что еще одна проблема – это доступ до граждан. Да. да, диагностических и, и, и анализов, диагностических процедур и анализов за счет бюджетных сет. Это тоже большая проблема. ну вот вы когда говорите, в разрезе разных тех самых закладов, я подозреваю, что в разных закладах могут быть варианты. Почему говорю, я информация за 15 год, у меня мама сейчас лежит в отделении. Вот для меня было неожиданностью, что действительно часть антибиотиков, причем дорогих антибиотиков, коля всех пациентов, независимо по блату или по блату, вплоть до бомжей, которые там тоже лежат. То есть также никого никого ну, не ущемляют по социальным то признакам, скажем так. УЗИ аппараты, отложены талончики, расписывают, там было второе, там было третье, там было четвертое. То есть сейчас это есть. То есть не знаю, это было раньше или это реакция на происходящее сейчас, да, вот этот разголос, я не знаю. Ну, как бы вот на сейчас такие факты уже есть. Это был Скажу больше. Значит, в июне месяце, когда я вот с этой проблемой столкнулась, тогда у нас был Яковенко и О. Э, Мискова головы по социальным питаниям. Мы пошли с Кириченко, взяли фотоаппарат, наехали на него и потребовали, чтобы он провел совещание, на которое пригласил всех заведующих больниц. Михайлов действительно у себя там провел такое совещание. У нас есть даже видеозапись, на которой мы договорились по любовно. Что они, все медзаклады, оприлюднят в своих холлах на потоках списки всех диагностик и всех э, услуг, которые они делают. Буквально месяц-два назад, у меня тут есть фотография, я вам покажу, если ты зайдешь, там вот в той же папке фотографии открой, пожалуйста. Поликлиника номер один, два вывесили, сделали небольшие такие стенды, они вывезли. Вывезли там права граждан, порядок э, первой и допомоги, и есть списки, барелик, диагностик. Есть там э, от, перечень анализ по крови, по мочи, э, по УЗИ аппаратам, по вот это физиотерапия, э, физиотерапии, там магнит, там парафин. Вот они вывесили, кое-какие больницы, где я перепроверяла, это поликлиника номер один Станкострой и соцгород поликлиника, вау. есть эти списки. Станкотрой больница вау. номер один Станкострой есть. Вау. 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 Нет, там поликлиника и больница. Вау. Так вот, больница вывесила, но в этом списке диагностик, почему не, вообще-то нет УЗИ? И УЗИ чего делать? Потому что, например, в этой больнице УЗИ делает там мочеполовая система, кишковая система, там легени, допустим, и все. А сердце у нас делает только одно УЗИ на первой отжиритесь по западам. Вот я пошла, смотрите, вот диагности... Э, поликлиника диагностическая, СМД номер два. Вот так он выглядит. Вот, анализы на яйца, анализы на то, список каких анализов, где какая регистрация, что-то они повыкладывали. Но на тот момент, когда мы вот это совещание, так сказать, провели и убедительно их попросили, чтобы они это сделали в течение двух месяцев, мы упустили тогда список медикаментов, которыми располагает на сегодняшний день тот или иной медзаклад. Мы не учли. Но я хочу сказать, я же говорю, вот четыре учреждения они начали это. Качество этой информации еще надо анализировать. И ее надо детализировать. И ее, видимо, вот Сережа будет там предлагать положение про открытость, доступность, публичность как одна. И тут нигде нет дат, насколько я вижу. Да, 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 нету дат. Вот, то есть качество, это надо, чтобы у них отдельное было положение, что в каком порядке, где это вывешивается, чтобы это еще на сайте определилось, с какой регулярностью обновляется информация это. То есть мы уже почин начали это, ну, с радостью вам и гордостью, с гордостью некоторой я хочу вам сообщить, чтобы вы были в курсе. То есть надо это, это направление добивать, совершенствовать, чтобы людям оно было доступно. Потому что я глянула, что люди даже не знают. привыкли, что на тех стендах какая-то фигня, там третья разрядная, не касающаяся, не подходят и не смотрят и не знают, соответственно. Соответственно, не знают, и не могут отстаивать и добиваться своих прав. То есть как вот это все делать, это потом в четвертом вопросе Сережа еще детализирует. И что-то нам даже поможет, и что-то нам даже городу и подарят, как я надеюсь и подозреваю. Есть еще что-то вам добавить к проблемам. То есть доступность к диагностикам анализа, доступность к лекарствам бюджетным. Есть, есть еще шоу? еще вопрос проблема финансирования, опять же, жителей а, области, которые обслуживаются в этих самых в городских наших больницах. То есть должна быть какая-то областная субвенция, допустим, на вот этих людей из других, ну, других городов. Переселенцы. Не только переселенцы, сюда привозят добровольные, допустим, со славянской и так далее. То есть приводят сюда людей, а, получать это медицинское обслуживание. Да я нет. думаю, давайте это... хотя бы этот бюджет, ну, это, это ложится на да да, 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 Все, да. все равно мест ты не, не, добавляется. Беженцы, не беженцы. Это какой-то исключительный, редкий, единичный не, случай. А системы это, это нет. Система, это нет, это много, конечно. Но первый раз слышу об этом. Это очень много. Я знаю, у нас где-то карточка, все, вы, вы у нас тут не прописаны, идите Нет, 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 А просто у них нету. У нас как бы район. Да, да, это же уже другое, пардон. Нет, нет везет Принимают на самом деле... Да, принимают, или... потому что за деньги. Ну, господи, кто что там принимают А, а, а вообще то, -то я... Не, а, а в, в, в селе, в, в селе нет принимают. больницы. Куда? Да, это да. Сел? Это Весел не что сел? надо да, да, вы... да, с да. не Хорошо, значит, надо задавать вопрос. А как у вас... Послушаем их. Надо просто приготовить и себе, зарубить и задать этот вопрос. Я вам хочу просто сказать, что до доступности прозорости. Есть постанова Кабинета Министра 1138 тут она у меня есть там перелик медичных послуг которые могут платно надаваться бюджетными медичными закладами там четко написано какие услуги они могут платно надавать Давать в аренду помещения могут, могут. а брать плату за диагностику и анализу не по направлению врача поняли меня, да если по направлению врача и